Жили на свете два человека. Они были похожи как братья. 2 руки, 2 ноги, 1 голова. И в сердце каждого из них таился огонек. Они очень бережно хранили свой огонь, не давали ему погаснуть. Однажды увидели они, что другим людям не хватает огня. Они мерзнут от холода и путают дороги в темноте. Первый человек испугался и спрятал свой огонь. Он боялся, что у него самого не останется тепла и света. А второй подошел к людям, открыл для них свое сердце. Стал он человеком-костром. И вспыхнула в темноте огненная любовь. Осветила она круг мудрости. Потянулись к костру люди. Любовь дала людям твердую веру, и они держались ее. И каждый получил свою надежду. Согрелись люди, определили свои дороги и пути и взяли от этой любви совсем крошечку. Стало на всей земле тепло и светло. Много-много загорелось людей костров, в мудрости которых другие могли получить веру и надежду. А первый человек так и остался один, ведь он все время прятал свой огонь от других. Но однажды огонь его сердца стал гаснуть. Он начал мерзнуть и сбился с пути. Тогда он и увидел своего брата. Огонь его горел весело, как в юности. Ведь вокруг него были люди, и каждый заботился о нем, подкладывая в его огонь веточки. Понял первый брат, что все время делал не то. Не может человек быть сам для себя любовью и мудростью. Не может дать себе веру и получить от самого себя надежду. Огонек у него в сердце коптил и отравлял синим смертельным светом. Из последних сил первый брат сделал шаг и попал в свет человека-костра. Много прошло времени, пока людям удалось снова разжечь огонь первого брата. Они делились с ним любовью, раздували его надеждой, защищали верой. И в один из дней вспыхнул новый огонь, сильный, смелый, молодой. И все он осветил вокруг своей мудростью. Стал и он человеком-костром, чтобы дарить людям свет и тепло. Ведь в мире так еще много людей, которые нуждаются в костре.